Здравствуйте! Вы смотрите информационную программу «Вести Тимана», в студии Полина Вивденко. О самых заметных событиях Сосногорского района в репортажах наших корреспондентов. Вначале коротко о главном. «Моя семья – мое богатство». В Сосногорске завершился муниципальный этап республиканского семейного конкурса. История, ожившая на сцене. В нашем городе состоялся фестиваль инсценированной патриотической песни. И память павших на войне. Сотни сосногорцев и гостей города приняли участие в спортивных мероприятиях, посвященных предстоящему празднику – Дню Победы. Завершился муниципальный этап республиканского конкурса «Семья. Богатство Коми-края». Его провели в очно-заочном формате. Финальным испытанием стал творческий конкурс. Как он прошел и кто представит наш район на республике, узнаем из следующего сюжета. Конкурс стартовал в апреле. В нем участвовали семьи с 3 и более детьми, которым еще нет 18. Первым заданием было снять видеоролики. Одно видео про семейное увлечение, другое про готовку. Наверное, самая сложная это готовка была. То, что там готовить, это вот все надо было. А так тоже слова учить, это все вот в камеру красиво говорить и монтировать тоже по ночам сидели родители. Тяжело было. Зато мы провели много очень времени вместе. Сплотил нас этот конкурс. Еще одно испытание – выполнение норм ГТО. Спортивную подготовку показали участники старше 6 лет. И, наконец, финальным этапом стал творческий конкурс. Задачей было показать таланты членов семей в различных видах творчества. На самом деле у нас вообще такие классные эмоции, да, от заочных этапов в том числе, потому что мы понимаем прекрасно, что семьям тяжело. Это мамы, папы, это дети разных возрастов, да. Их просто даже проблематично вместе собрать, потому что кто-то на работе, кто-то в школе, кто-то в детских садах. Но наши семьи настолько активно влились в этот процесс, они себя настолько классно, ярко проявляют, что мы, в принципе, надеемся сегодня только вот на яркие, на позитивные эмоции. Участники тщательно подготовились к финалу. Семья Афанасьевых исполнила песню под электрогитару. Балашовы показали сценку «Стрекоза и муравей» в своем прочтении. В ужасе наш муравей покраснел аж до бровей. Отвечаем без промедления. Нам таблица умножения. 2 × 2. Не помню я. 5. Не знаю я вопросы ваши. Плохо помню. Каневы показали театрализованный танцевальный номер. Семья Лукас вышла на сцену в национальных костюмах и исполнила песню на коми-языке. Терентьевы подготовили трогательное стихотворение собственного сочинения. И как же по жизни пойдем вместе мы? Идти будем дружно, с любовью в сердцах, что светом искрится в наших глазах. Ну что за семья без детского смеха? Ребенок нам точно не будет помехой. Лапочка, дочка – наша награда. Любуется папа, и мама так рада. И, наконец, Игнатьевы показали сценку, в ходе которой рассказали о своих увлечениях и продемонстрировали их. Жюри оценило результаты участников на всех этапах и объявило победителей. Ими стали Балашовы. Самым сложным испытанием они назвали подготовку конкурсного видео. Самое сложное – собрать всех для того, чтобы снять видеоролики, потому что это каждый занят своими делами, тренировки, расписание. У всех каждый день расписан. Второе место разделили Терентьевы и Лукас, третье досталось Афанасьевым. Семья Балашовых представит наш район на финальном республиканском этапе конкурса. Полина Вивденко, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. Накануне майских праздников в Доме культуры «Горизонт» состоялся фестиваль инсценированной патриотической песни «Помнить сердце не забудет никогда». На сцене ожили композиции о мужестве, любви и патриотизме. Подробности в нашем следующем материале. «Синий платочек», песенка военного корреспондента, «Темная ночь». Эти бессмертные песни десятилетиями служат напоминанием всему нашему народу о Великой Отечественной войне. Постепенно с ними в ряд встают и новые произведения, посвященные великому подвигу и победе над фашизмом. Участники конкурса не просто исполнили эти композиции, а попытались представить их зрителю по-своему. Выбрали мы, конечно, песню «Тальяночка», да, песня такая легендарная, вот, и подобрали образ именно Василия Теркина. И у нас будут в номере как раз звучать стихи из поэмы Твардовского «Василий Теркин». В зрительном зале и на сцене люди разных возрастов. Кто-то помнит рассказы о войне от своих родителей. С кем-то воспоминаниями делились бабушки и дедушки.
дедушки. И всех, независимо от поколения, связывает общая память. Хочется выразить благодарность всем участникам данного концерта, мероприятия. Очень интересно было посмотреть, как оживают песни на сцене. Большое всем спасибо. На таких конкурсах сложнее всего членам жюри. Ведь им предстоит оценить исполнителей, вложивших душу в песни, ставшие олицетворением эпохи. Именно поэтому зачастую лауреатов той или иной степени было сразу несколько. Мне все безумно понравилось, все очень интересно. Там не просто песни звучали, а инсценировки песен. И, в принципе, вообще все молодцы, все постарались и очень здорово. Хотелось бы, чтобы такие фестивали проходили как можно чаще. Мне понравилось то, что вообще есть такой формат, потому что звучали военные песни, звучали патриотические песни, песни о России. Для подрастающего поколения это очень важно. И вообще такие мероприятия должны быть, потому что это нужно в первую очередь для нашей страны. Гран-при конкурса члены жюри присудили Галине Каниной. Свое выступление исполнительница посвятила российским мужчинам. У нас команда сегодня будет выступать. В общем, это наша сборная команда наших железнодорожников, всех наших предприятий. Там и путейцы, там и движенцы, там и вагонники, там и вокзал. В общем, все. Со всех структур вот такая команда собралась. Своих детей привели. Вот. И сегодня мы вам покажем вот это действительно мужчины. Песня такая посвящена нашим героям, нашим мужчинам, нашим мужьям, отцам, дедам. Андрей Калиничев, Павел Дурников, Вести, Тимана, Сосногорск. А теперь о других новостях короткой строкой. Сосногорские педагоги отмечены наградами президента Российской Федерации. Распоряжением о поощрении за заслуги в области образования и многолетнюю добросовестную работу Людмила Григорьевна Гордиенко, учитель музыки школы номер 2, награждена почетной грамотой президента Российской Федерации. Сергею Сергеевичу Мельникову, преподавателю-организатору школы номер 3 с углубленным изучением отдельных предметов, объявлена благодарность президента Российской Федерации. В Сосногорской городской организации Всероссийского общества инвалидов прошел прием. Его провела Раиля Гува, советник главы Сосногорского района по делам инвалидов. 6 человек лично и 7 по телефону получили консультации по вопросам медицинского обслуживания, доступной среды, оформления документов и льгот. Часть вопросов была взята на контроль. Мероприятие состоялось в рамках единого дня приема граждан с инвалидностью советниками по делам инвалидов. В Сосногорском доме детского творчества впервые прошел спектакль в формате форум-театра «Дневник подростка», поставленный творческим объединением «Карусель» 4-й городской школы. Со сцены прозвучали невыдуманные истории и откровения ребят о взаимоотношениях с родителями, одноклассниками и учителями. Юноши и девушки постарались найти ответы на волнующие их вопросы и пути решения проблем с помощью обратной связи, то есть специальных анкет. В Сосногорске завершился отборочный этап детской футбольной лиги имени Горлова среди юношей 2013 и 2015 годов рождения. Участие в соревнованиях приняли 15 команд из разных уголков республики. Такой отборочный этап проводит в Сосногорске уже второй раз. Как говорит куратор детской футбольной лиги Республики Коми Павел Пронин, в этот раз с погодой повезло. В прошлом сезоне поле пришлось очищать от снега не только вручную, но и техникой. Снега нет, слава богу. Это уже радует. Ребята, которые занимают первые и вторые места, получают возможность путевку поехать на всероссийский финал в Анапу, в Витязево, где будет проходить всероссийский финал. Там соберутся команды со всей страны, с каждого региона нашей страны и будут уже бороться за кубки и награды. По результатам соревнований победителями среди команд 2013 года рождения стали сыктывкарцы. Они забрали все призовые места. Среди команд 2015 года рождения первое место также у гостей из столицы, а второе и третье завоевали ухтинцы.
Хочется сказать огромное спасибо главе Сосногорского района Ильдару Зульфаровичу за теплый прием, за помощь в организации. То есть, все на высшем уровне. К слову, прошедшие выходные сосногорцы провели по-спортивному. Накануне 79-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне прошло сразу несколько мероприятий, приуроченных к празднику. Сотни горожан и гостей города показали своим примером, что наши деды и прадеды не зря воевали за наше светлое будущее. Мария Лидовских продолжит. В субботу на ледовой арене Звездного состоялись заключительные игры ставшего для нашего города уже традиционным хоккейного турнира «Кубок Победы». В соревнованиях приняли участие ребята 14-15 годов рождения. Турнир проводится ежегодно, очень хороший турнир, ребятам очень нравится. Мы здесь смотрим юных парней, которые играют в хоккей и занимаются хоккеем, спортом. По результатам встречи сосногорская «Парма» заняла первое место. На втором команда «Юность» из города Лабытнанги. УЛК из Архангельской области на третьем. Хоккеисты показали интересную и захватывающую игру. С успешно завершившимися соревнованиями и приближающимся праздником Великой Победы юных хоккеистов поздравил глава района Ильдар Махмутов. Он отметил, что с каждым годом турнир набирает обороты и собирает команды не только с республики, но и из других регионов нашей большой страны. Сегодня приехали у нас представители из Ярославля, из УЛК Архангельской области, Лабытнанги. То есть кроме спортсменов с республики Коми у нас есть и гости. Это очень радует. Игры проходили очень здорово. Молодые хоккеисты показали себя с очень хорошей стороны, показали хорошую игру, дружбу. Еще одно спортивное событие состоялось в УСК «Метеор». Более 150 дзюдоистов из разных районов нашей республики и не только встретились на татами, чтобы побороться за призовые места. Очень примечательно, что в руках наших спортсменов есть фотографии прадедов, которые они держат в руках. Я думаю, что они вдохновят их на победы. И давайте все сегодняшние соревнования, ваши победы посвятим нашим дедам, прадедам, которые погибли на фронтах Великой Отечественной войны, защищая наше Отечество, для того, чтобы построить светлое будущее, для того, чтобы мы с вами жили спокойно и прекрасно. Под марш Победы участники соревнований пронесли по залу спортивного комплекса портреты своих родственников, участвовавших в Великой Отечественной войне. Некоторые спортсмены приехали на турнир впервые, а для кого-то это стало уже традицией. Эти соревнования, они были официально в календаре, посвященные Дню Победы в Великой Отечественной войне. Каждый год они проводятся традиционно. Каждый год мы готовим состав команды и выезжаем каждый год в Сосногорск. Привезла только женскую команду и немножко мальчишек. Такие массовые соревнования дают возможность юным участникам познакомиться с коллегами по спорту, показать себя и увидеть работу других тренеров. Любой вид единоборств, не будь это дзюдо, самбо, вольная борьба, первым делом это дисциплина. Дисциплина, то есть дисциплина не как в учебных учреждениях, не как в школах, в садах, то есть тренер, так сказать, второй отец, раз сказал, то есть всегда ставишь условия, то есть по-другому никак. И поэтому ребята они более-менее слушаются, сдерживаются, поменьше балуются. Дает в первую очередь дисциплина, дружба, борцовское братство. Дзюдоисты показали красивую и захватывающую борьбу, а тем временем на площади имени Гагарина проходила легкоатлетическая эстафета, участие в которой приняли образовательные учреждения, предприятия и организации города. Это одно из самых традиционных, любимых мероприятий моих лично, потому что эстафета всегда приносит чаще всего нам призовые места. У нас две команды, это 6-8 классы и 9-11. В прошлом году мы заняли 2 вторых, ребята настроены занять сегодня 2 первых. Надеюсь, им это удастся заработать. Я каждый год бегу эту эстафету на постоянной основе. Моя 4-я позиция никогда меня не подводит. Так уж этот забег, мне кажется, очень хорошая идея. И почтить память всем, и пробежать, и показать свои умения среди других школ. А мы показываем неплохие результаты.
Своим участием каждый выразил почтение нашим дедам и прадедам, тем, кто отдал свои жизни за мирное небо над головой. Их подвиг останется в нашей памяти навсегда. Мне кажется, у каждого человека есть такая, скажем, память светлая, да, о своих родственниках, о своих предках, бабушках, дедушек, которые непосредственно воевали, потому что это такая прям была великая война, на которой стал весь народ, да, вся наша страна. Поэтому мы должны чтить эту память обязательно и непосредственно подавать пример молодому поколению. Такие мероприятия сплочают, объединяют, особенно в преддверии 79-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне. Это очень важно. Несмотря на прохладную погоду, участники были полны бодрости и позитива. А для кого-то даже день рождения не стал помехой для забега. Антон Лобанов участвовал в составе депутатского корпуса и прямо на сцене получил поздравления от своих коллег. Антон – участник специальной военной операции, и он, как никто другой, знает, какая цена у слова «победа». Антон Борисович, от всех нас, от всей души поздравляем тебя с днем рождения. Желаем крепкого здоровья, семейного уюта, любви, поддержки родных и близких. И самое главное, мирного неба над головой. С днем рождения! Первыми среди учащихся 6-8 классов стала школа номер 3, 9-11 классов – школа номер 4. А вот лучшими среди предприятий и организаций стали работники Сосногорского газоперерабатывающего завода. Все участники были награждены дипломами. Победителям вручили заветные кубки. Выходные по спортивному в Сосногорске прошли на отлично. Мария Ледовских, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. В завершении выпуска о погоде. В ближайшие дни она сильно не изменится. Температура будет от -5 градусов в ночные часы до +4 в дневные. В основном пасмурно, местами усиление ветра и дождь со снегом. На этом пока все. Увидимся в ближайших выпусках нашей программы. Всего доброго и до встречи. Военная служба по контракту. Работа для настоящих мужчин. Для заключивших контракт предусмотрены социальные льготы, гарантии и выплаты. Подробности по телефону в Сыктывкаре 32 15 88. Нельзя прикасаться к стоящим на плите предметам или закипающим электрическим чайникам. Нельзя оставлять включенную газовую плиту без присмотра. Если в помещении пахнет газом, нельзя включать электроприборы. Если вдруг почувствовал запах газа, набери номер специальных служб и помни о собственной безопасности.